Le poissonnier, торговец рыбой. Oui, madame. Pour combien de personnes? Да, мадам. На сколько человек? Madame Duval, pour 6 personnes. На 6 человек. Le poissonnier, торговец рыбой. Pour quel jour, madame? На какой день, мадам? Madame Duval. Samedi, en fin d'après-midi. C'est pour le dîner. В субботу, ближе к вечеру, чтобы поужинать. Основнейшее значение предлога pour – это для, чтобы, дабы, ради, но есть и другие значения. Предлог pour, который применяется в структуре, глагол плюс предлог pour плюс существительное, передает понятие действия, которое направлено на какой-то предмет, и этот предмет выражен существительным. Рассмотрим эти структуры. Je fais tout cela pour notre vie. Я делаю все это для нашей с тобой жизни. Tu vis pour ta famille. Ты живешь для твоей семьи. Как бы на благо твоей семьи. Il chante pour Isabelle. Он поет для Изабель. Elle achète une chemise pour son fils. Она покупает рубашку для своего сына. Nous travaillons pour un salaire. Мы работаем для заработной платы, ради заработной платы, чтобы получать заработную плату. Vous achetez un cadeau pour votre femme. Вы покупаете подарок вашей жене. Ils travaillent pour le bien de leur famille. Они работают на благо их семей. Elles chantent pour le public. Они поют для публики, на публику. Глагол плюс предлог pour может выражать цель действия. J'appelle Pierre pour lui parler de cette nouvelle. Я звоню Пьеру, чтобы рассказать ему об этой новости. Tu apprends la théorie pour passer bien l'examen. Ты изучаешь теорию, чтобы хорошо сдать экзамен. Il apprend la langue pour devenir un bon spécialiste. Он изучает язык, чтобы стать хорошим специалистом. Elle achète cette robe pour être belle. Она покупает это платье, чтобы быть красивой. Nous allons à Paris pour admirer cette belle ville. Мы едем в Париж, чтобы восхититься этим красивым городом. Vous gagnez de l'argent pour vivre. Вы зарабатываете деньги, чтобы жить. Ils protestent pour augmenter leur salaire. Они протестуют, чтобы поднять их зарплаты. Elles vont à la plage pour se baigner. Они, женский род, женщины, идут на пляж, чтобы искупаться. Предлог pour может выражать идею движения и направление движения. Когда вы желаете указать направление движения, то есть куда вы едете, в Париж, в Лондон, в Рязань, допустим, я еду в Париж, je vais pour Paris, у каждого движения есть цель. И образно движение к цели можно представить вот так. Par exemple, je vais pour Paris. Я еду в Париж. On va pour Nice. Мы едем в Ниццу или едут в Ниццу. Elle va pour Londres. Она едет в Лондон. Еще несколько примеров именно с этим значением предлога pour. Je vais pour Paris. Я еду в Париж. Tu vas pour la France. Ты едешь во Францию. Il prend l'avion pour Londres. Он летит самолетом в Лондон. Nous allons pour la Pologne. Мы едем в Польшу. Vous partez pour Angers. Вы уезжаете в Анжер. Ils partent pour l'Espagne. Они уезжают в Испанию. Значение предлога pour для выражения стоимости вещи, то есть за сколько вы купили вещь. J'achète un kilo de poivron pour 5 euros. Я покупаю килограмм паприки за 5 евро. Tu achètes un verre de jus pour 2,50 €. Ты покупаешь стакан сока за 2,50 €.
Elle achète le billet d'avion pour 180 €. Она покупает авиабилет за 180 евро. Vous achetez un bouquet de fleurs pour 75 €. Вы покупаете букет цветов за 75 евро. Предлог pour и понятие о времени, о продолжительности события. Предлог pour может указывать на время. Это время дня, это день недели, это месяц. Nous avons le billet d'avion pour ce lundi. У нас авиабилет на этот понедельник. Je pars pour Paris pour longtemps. Я уезжаю в Париж надолго. Или другая фраза, которая показывает продолжительность. Je pars pour Paris pour 3 semaines. Указывает на конкретное время дня. Le docteur a fixé le rendez-vous pour 15 heures. Продолжим предлог pour, и он может указывать на следствие. Il est trop jeune pour le comprendre. И действительно, по этому лицу этого молодого человека видно, что он еще слишком молод, чтобы это понимать. Je suis pour cette décision. Я за это решение. Tu es pour ou contre? Ты за или против? Je t'aime pour ton caractère. Я тебя люблю за твой характер. Сейчас поговорим о самых разных выражениях с предлогом pour. Vêtements pour hommes, одежда для мужчин. Remède pour la fièvre, средство от температуры. C'est pour toi, это для тебя, тебе. Film pour adultes, фильм для взрослых. Travailler pour la société, работать на фирму, но это значит, когда вы хотите передать понятие, что вы работаете в такой-то фирме. Voter pour quelqu'un, голосовать за кого-либо. Éprouver de l'antipathie pour quelqu'un, испытывать чувство неприязни к кому-либо. Je suis pour cette opinion, я за это мнение. Nous sommes pour la paix, мы за мир. Il fait sa carrière pour la gloire. Он делает свою карьеру ради славы, для славы. Les soldats meurent pour la patrie. Солдаты умирают за родину, во имя родины. Il parle pour expliquer. Он говорит, чтобы объяснить. Il est pour beaucoup dans cette affaire. Он имеет большое значение в этом деле. Il n'y est pour rien. Он тут ни при чем. Remède pour la fièvre, средство от температуры, от лихорадки. Un livre pour la lecture, книга для чтения. Ce livre est pour vous, эта книга вам, для вас. Pour des raisons de sécurité, по причине безопасности. Refuser pour de bonnes raisons, отказать по веским причинам. Se fâcher pour rien, злиться без повода, по пустякам. C'est pour cela que tu restes seul, именно поэтому ты один. Pour cause de maladie, по причине болезни. Je vous remercie pour votre cadeau. Благодарю вас за ваш подарок. Pour mon malheur, на мою беду. Je ne suis pas pour faire cela. Как бы я не есть, чтобы это делать, но действительное значение я не способен это делать. Je pars pour 3 semaines. Я уезжаю на 3 недели. L'amour pour toute la vie. Любовь на всю жизнь. Pour cette fois, на этот раз, на сей раз. C'est pour quand, это на когда, то есть когда это произойдет. C'est pour demain, это на завтра. Il est grand pour son âge. Он довольно большой для своего возраста. Pour moi, je reste. Что касается меня, я остаюсь. Mot pour mot, дословно. Есть еще другое выражение, слово в слово, mot à mot. Pour ainsi dire, так сказать, если можно так выразиться.
Pour l'or, тогда. Pour l'amour de toi, из любви к тебе. Pour ce qui est de, в том, что касается. Есть абсолютно синонимичное выражение en ce qui concerne. Pour peu que, если только, немного, хоть сколько-нибудь. Pour autant que, насколько возможно. Je suis pour, я за. Le pour et le contre, все за и против.